Иногда ко мне приходят с очень подробным запросом. Причем в этот момент человеку кажется, что все абсолютно реально, чтобы квартира была в хорошем месте, чтобы уже с ремонтом, чтобы детям было удобно и чтобы ежемесячный платеж не сильно кусался. Ну и денег своих желательно вложить поменьше. И знаете что? Такие разговоры действительно бывают. В такие моменты я обычно улыбаюсь, потому что если бы существовал универсальный вариант, который подходит вообще всем, я бы уже давно купила себе несколько таких квартир. Но дальше начинается самое интересное. Мы начинаем разбираться в деталях, и очень часто оказывается, что человеку важны совсем не те пункты, которые он называл в самом начале, поэтому идеальную квартиру найти сложно, а вот подходящую вполне реально. Узнали себя? Ставьте лайк.